Привет, друзья, с вами Терри Блэк. Поверни, возможно, месяц, со мной. Сейчас иду до дна. Сейчас уже 9 часов, я иду сама на ручеёк. Мы сейчас посмотрим, что там будет твориться, я не знаю. Я сейчас с телефоном, поэтому... Если я умру, то это запись, наверное, будет моей последней. Так, здесь прохладно весьма, друзья. Знаете? Фу, тут так стрёмно. О, блин, какашки. Вау! Здесь так красиво. Я сейчас буду, когда идти обратно, я засниму на другую камеру. И увидела. Вы видите меня хорошо? Сейчас, короче, я переключу камеру, и мы спустимся с вами. Давайте, сейчас переключаем. Друзья, я уже, короче, это спустилась. Только тут, знаете, как видно плохо на эту камеру. Я сейчас, короче, спускаюсь. Эта камера, вот, она как-то так снимает, потому что тут очень темно. Я не пойму, куда я спускаюсь. Если честно, очень стрёмно. Сейчас я переключу камеру. Вы видите мое страшное лицо. Я сейчас иду непонятно куда. Непонятно, зачем меня сейчас тут вот нафиг убьют. У меня есть ножик. Сейчас мы достанем с вами ножик. И нас нападет чупакабра. Это будет классно. Понимаете? Мы ждем чупакабру. Ну, как будто бы в кладбище, знаете. 24 часа на кладбище. Вау, классно. Блин, подождите. О, я не могу застегнуть свой рюкзак. О, я его застегнула. Шорох друзья. Вот, опасно. Пошли. друзья. Нет, страшно. Капец, как страшно. Я сейчас иду по кущеям, а? друзья, мне капец, как страшно. Не отрусит, наверное. Просто умрот, стараха. Блин, не я сдохла. Не поминайте меня лихо. Мне так страшно. Ребят, я иду обратно, у меня ножик. Так что я очень опасна. Сейчас мое лицо видите? Все, я никуда не сходила. Я трусиха. О, пошли на трубу. Это намного это как безопаснее, чем пойти туда. Короче, кажется, что за мной сейчас кто-то с кустов наблюдает. У меня рука болит. Боже мой. Кто-то с кустов наблюдает. Давайте на эту трубу сейчас пойдем. Нож со мной, поэтому. Кто хочет на меня напасть, я слишком опасна. Я дошла до трубы. Здесь очень стрёмно. Вау, но ну здесь такой вид, и это стоило этого. Вау, друзья, я сейчас покажу вид. Здесь колодец. Я сейчас покажу вам вид отсюда. Вот. Здесь очень оригинально. Так оригинально. Ой, я сейчас с ребятами в компанию пойду. Подождите. Сейчас, короче, слезу. Подождите, ребята, иду в эту черную лагуну опять с ножом. Если меня сейчас убьют. Здрасте. Ама, да. да. Я снимаю влог. А что, а где ручеек сам? А, это, что? это ручеек. Ну, а... Это все. Я что дошла до ручика. Я пошла на гору. Нужно в следующий раз ходить на колодец. Чуть не умерла. Тут очень красиво вид. Мне кажется, я тут... мы ищем легких путей. Сейчас заснимусь с брянкой, так сказать. Все, все свалили, меня походу здесь кидают. Прикиньте, я ночью тут буду ходить. Будет ужасно. Сейчас заснимусь с брянкой. Что ж у меня есть нож? Это очень помогает. Вот, тут есть кирпич, я сейчас на него стану и заснимусь. Вау, он такой классный. Здесь можно сниматься. Вау, здесь очень классно. Я сейчас на него попробую залезть. Фух, это не составило труда. Я с Брянкой. Нет. Плохо видно. Я с Брянкой. Видите, это город Брянка. Сейчас нахожусь тут. Я не знаю, как скинуть это видео. Честно, на компьютере я уже пробовала. Свечки тут сверикают. Я уже в шоке, друзья. Вот так, кстати, лучше. Я сейчас уже пойду домой, наверное, потому что это ужасно. Фу, это мой первый влог, и мне не по себе. Там кто-то идет, друзья. Может, это человек, может, это маньяк. <сос matte> у нас в есть маньяк, и у него синяя кофта. Это как раз он, может быть, это он. У него синяя кофта, так. Два шрама на щеке, так. Ночь со мной, я убью маньяка. <э� <что -то> это будет в следующем влоге. Я убью маньяка. Нет, я не убью его. Я даже... Он приближается, друзья! Мне страшно. Спасите меня. Ой, мои родные уже тут. Поэтому мне, не очень далеко идти. Ну что, друзья, с вами была Терия Блэк. Всем пока. До новых влогов. Тут мусорник. Софи без мусорника? Друзья, вам фиг видно. Пока. Сейчас иду, короче, хорошо. Но я сначала не поняла, где оказалась. Но увидела своего брата и, короче, дошла. Итак, чики-пики. não isso era para cá